Уважаемые пассажиры, войдя в салон трамвайного вагона, троллейбуса, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд, произвести компостирование ранее приобретенного билета на одну поездку, либо приобрести билет у кондуктора. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Центральная клиничная больница. Уважаемые пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Клиничная больница. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прибыл. Пролетарская площадь. Уважаемые пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Уважаемые пассажиры, не забывайте, что подчас руку транспорта разбираются непродуманные дорожные ситуации. Расчеты будьте уважительны и осторожны. Заховывайте правила специальной городской пассажирской транспорта. Принимайте себя полностью, принимайте меры для особенной безопасности.
Зачиняється наступний прибинок. Фармацевтичне підприємство «Рубікон». Уважаемые пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и продемонстрировать билет на одну поездку. Хочу купить ваш товар. Уже оформила оплату доставку. Получите деньги на вашу карту по этой ссылке. У меня пропали деньги. Милиция предупреждает, в сети интернет вы можете столкнуться с мошенниками. Будьте бдительны, не переходите по ссылкам и сообщений. Пользуйтесь мобильными приложениями торговых площадок, сервисов и банков. Внимательно проверяйте адрес и домен интернет-страницы. Не используйте код на обороте платежной карты и смс-код от банка для получения денег. Прибинок. Фармацевтичне підприємство «Рубікон». Осторожно, двері зачиняються. Наступний прибинок. Жлобинські мости. Уважаемые пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Гандлевый центр «Корона». Уважаемые пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку.
торговый центр «Корона». Осторожно, двери зачиняются. Наступный придумок. Улица Новостроинская. Уважаемые пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Уважаемые пассажиры, не забывайте, что в отряд улица Новостроинская. Осторожно, двери зачиняются. Наступный придумок. Библиотека Иванникова. Уважаемые пассажиры, войдя в салон трамвайного вагона, троллейбуса, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд, произвести компостирование ранее приобретенного билета на одну поездку, либо приобрести билет у кондуктора. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Библиотека Иванникова. Осторожно, двери зачиняются. Наступный придумок. Мост Шнурова. Уважаемые пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Уважаемые пассажиры, войдя в салон трамвайного вагона или троллейбуса, вы обязаны оплатить проезд и документы
Ну, Уважаемые пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Хочу купить ваш товар. Уже оформила оплату и доставку. Получите деньги на вашу карту по этой ссылке. У меня закончатся деньги. Милиция предупреждает, в сети интернет вы можете столкнуться с мошенниками. Будьте бдительны, не переходите по ссылкам и сообщениям. Пользуйтесь мобильными приложениями торговых площадок, сервисов и банков. Внимательно проверяйте адрес и домен интернет-страницы. Не используйте код на аппарате платежной карты и смс-код от банка для получения денег. Черногорского. Осторожно, двери зачиняются. Наступный вагон гостиница Лучевка. Алло, бабушка, я попала в ДТП. Тебя едет мой знакомый. Передай ему все деньги. Внимание, соответственно, мошенники. Не ведите своих уроки и не передавайте деньги даже на подвиг якобы вашего родственника или знакомого. Помните, солнечные намеренно совершают фокус или говорят тихо, чтобы ввести вас в заблуждение. Положите трубку и сами перезвоните близкому человеку. Проверьте важную информацию. Уважаемые пассажиры, войдя в салон трамвайного вагона троллейбуса, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд, произвести компостирование ранее приобретенного билета на одну поездку, либо приобрести билет кондуктора. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Гостиница Лучевка. Осторожно, двери зачиняются. Наступный вагон Колец электротехники. Уважаемые пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Уважаемые пассажиры, не забывайте, что подчас руку транспорту нравится и драматические дорожные ситуации. Расчеты, будьте уважительными и осторожными. Запомните правила колесания городским пассажирским транспортом. Занимайтесь запомнившими, принимайте меры для особистной безопасности.
Конец электротехники. Площадь Громовой. Уважаемые пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. ОАО «Обитель комплекса транса» приглашает на работу водителей категории С, Д, Е. Нуждающимся предоставляется общежитие. Проводим бесплатное обучение водителей на категории С, Д, Е. Заработная плата от 1400 рублей. Ставки по телефону 68 73 32. Организатор ОАО «Обитель». Рынок. Площадь Громовой.
Улица Димитрова. Осторожно, двери начинаются. Сквер космонавту. Уважаемые пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Уважаемые пассажиры, войдя в салон трамвайного вагона или троллейбуса, вы обязаны оплатить проезд, предъявить кондуктору проездной билет и документы на право бесплатного проезда. Сквер космонавту. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыгун. Чехонский вокзал. Уважаемые пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку.
пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Его жизнь похожа на захватывающий квест, на увлекательную игру, где можно легко заработать шальные деньги. Но вместо этого подростки зарабатывают реальные проблемы. Обратите внимание на своего ребенка. Если он стал скрытым, использует непонятный сленг в телефонных разговорах, вполне возможно, он вовлечен в незаконный оборот наркотиков. Этот легкий способ заработать приводит к лишению свободы. Своевременный серьезный разговор может избавить от больших проблем. Осторожно, теперь начинается. Наступим. Гимназия номер 4. Уважаемые пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Госэнергогазконтроль предупреждает. Смертельно опасной особенностью электрического тока является то, что он не виден человеческому глазу, не имеет запаха и не осязаем. Ток не может предупредить о своем присутствии, поэтому необходимо всегда быть предельно внимательными и осторожными. Строго соблюдайте правила электробезопасности, берегите себя и окружающих.
улица 19-я Городовская. Пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд, произвести компостирование ранее приобретенного билета на одну поездку, либо приобрести билет у кондуктора. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Уважаемые пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Внимание! С 18 мая необходимо использовать кассовое оборудование при розничной торговле продовольственными товарами, в том числе сельхозпродукцией, на рынках и ярмарках. Подробности на портале infobizcenter.by. Улица Заслонова. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок. Улица 14-я Володская. Уважаемые пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Улица 14-я Володская. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок. Улица Титова. Уважаемые пассажиры, пассажир обязан, не ожидая следующей остановки, оплатить проезд. При отсутствии кондуктора в салоне приобрести у водителя и прокомпостировать билет на одну поездку. Девятый трамвай от Максима Горького до Титова. Теперь у меня в две стороны снят. Спасибо, кто смотрел. А мы идем снимать дальше транспортный.